Хочу вам представить револьвер Борна. Но я вам расскажу не о том, как из него хорошо стрелять и интересно, для чего он нужен. Это вы посмотрите все в интернете. Без меня хватает. Я вам расскажу о его конструктивных особенностях, которые его отличают от других револьверов. Вот у него в наборе есть для автоматического заряжания картриджа. Зачем это, я не знаю. Но раз есть, значит кому-то надо. Планка, ласточкин хвост для крепления ЛЦУ или прицела. И 6 стандартных картриджей под стальные шарики. Это его стандартная комплектация. Заряжается в барабан. В рукоятке находится баллончик. И дальше вы сами догадаетесь, как он стреляет. А вот сейчас вам расскажу, в чем его особенность. Главное его преимущество в том, что можно легко поменять ствол. Вот сейчас я вам показывал старшего брата длинноствольного. Тот, который поменьше, это бульдог, это короткий ствол, а вот этот уже с более длинным стволом. У него есть всего 3 щипца, которые позволяют разобрать пистолет. Вот я там поставил у них, видите, вместо них уже винтики накрутил, чтобы было легко менять. Да, там один штифт находится под барабаном. Сейчас я вам покажу. Вот 2 боковых. А вот видите, надо под барабаном еще один штифт. Эти 3 штифтика выбиваются. Снимается ствол. Вот так вот. Забирается очень легко. Там еще пружинка есть. Что дает возможность поставить нарезной ствол, страйковый ствол. Ну, в принципе, что вашей фантазии будет угодно, то туда и можно поставить. Ну, сейчас я вам показываю вот этот нарезной, который слева, для простых шариков, который справа. Вот этот вот потолще, это страйковый. Вот эти втулочки 2, они просто меняются. Вот, страйковые шарики. И можно стрелять чем угодно. Разумеется, есть возможности использования свинцовых шариков или пулек. Вот есть универсальные картриджи, которые изготовлены в виде маленького ствола. С торца картриджа находится магнит, который позволяет удерживать также стальные шарики. Так, сейчас я вам покажу, как пользоваться всеми разновидностями пулек. Так, свинцовые, дротики, пульки блик, которые взрываются по попадании с предметом. Это свинцовые объединенные шарики. Для чего они нужны, вы сейчас увидите чуть попозже. Тоже вещь хорошая. И просто стальные шарики. Вот вставляем пульку. Вот видите, если вы поставите нарезной ствол, пулька вам очень свинцовая пригодится. Будет повышенная точность. Ну и в принципе можно просто стрелять в помещении, чтобы шарик никуда не отскочил и ничего вам не попортил. Дротик пластиковый. Ну вот видите, там литье и не очень он легко лезет. Лучше, конечно, напильничком его немножко подкруглить, для того, чтобы он в стволе заусенцию убрать, не застревал.
Ну вот видите, вот так шарики стальные. Они немножко торчат из картриджа. Чем дает преимущество? Шарик сразу запирает отверстие выхода газа. И газ не проходит мимо, а сразу же выталкивает шарик. Ну, вот пиротехнических пару пулек можно запихать. Ну, вот такой универсальный револьвер получается. Так, а вот мы добрались, как мне кажется, до самого интересного. Это шумовой картридж. Для его использования используем пистон. Пистон мы будем считать пульку Блик, пиротехническую. Вставляем ее с торца. Под давлением газа пулька бьется о перегородку, находящуюся внутри картриджа, и потом использованную пульку вытаскиваем через отверстие. Это вы все можете посмотреть на других видео. Также можно одновременно шумовым эффектом стрелять шариками. Да, вот свинцовый шарик с объединением заряжается туда, можно молоточком, можно с таким усилием, чтобы руки тряслись, как у меня. Вот туда забиваете его, он там плотненько сидит, благодаря своему объединению. Обычно свинцовые шарики быстро, трудно их подобрать, они вываливаются оттуда. И вот будет такой эффект шумовой, и шарик будет вылетать со скоростью 120 метров в секунду. Сразу вас предупреждаю, что после 6 выстрелов надо чистить ствол, потому что будет очень сильный нагар. Спасибо.